Обратился с клиент со стуком в колесах. Начинаем проверять. Ну-ка, Дима, пошевели, как колесо болтается. Аж брякает, стучит. Открывай колпак. Выпадают колесные болты. Одна секретка затянута. Здесь то же самое. Нормально. А тут громче стучало. Тут как бы шарик. Затянуто. Здорово. Проверить. Вот такие вот дефекты на автомобилях в Peugeot бывают. Не забывайте затягивать колеса.